Да как же к ней подходить? Она такая красивая. Она хочет тебя. Это будет успех. Но щелчок происходит. Поведение. Вот что решает. Как познакомиться с девушкой в ночном клубе? Как сделать так, чтобы она сама к тебе подходила и пыталась познакомиться? Причем красивые девушки. В этом видео я все расскажу. Что делают зачастую мужчины-парни, когда идут в клуб? У них уже стоит цель познакомиться. Они уже думают, как они будут подходить. Что они будут говорить? А страшно? А как бы... И они стрессуют. Ну, даже если не стрессуют, даже если выпьют. Все равно такая цель есть. Но это не очень так и эффективно, я скажу. Вот почему многие ходят в клуб и результата не имеют. Или имеют, но очень какой-то такой маленький. Но есть способ, который работает на 100%. Безотказно. Сам его очень много раз использовал, использую и буду использовать. Если стоит цель, чтобы девушки сами подходили и знакомились с тобой. Красивые девушки. И, ребят, цель должна быть мужчиной, когда он идет в ночной клуб, просто по полной оторваться. Это не значит, что нужно нажраться, да, и заснуть на диване. Нет, конечно. Нужно, понимаете, пробить девушек всех на инстинкт. Я думаю, вы много раз видели, когда на какой-то свадьбе кто-то, да и в клубе ночном, когда есть обязательно какой-то паренек, мужчина, ну, который в центре внимания, который отжигает, который веселится, который, ну, не знакомится со всеми, он просто кайфует на танцполе. Он кайфует в этом заведении по-настоящему. Он в центре внимания, он как сверчок в темноте. И это сразу видно. Вот нужно стать таким же, нужно вести себя так же. Внутреннее состояние, ты пришел отрываться в заведение, а не сидеть или стоять в углу и думать, а как же к ней подходить, она такая красивая. Она на меня не смотрит, ой, посмотрела, надо идти. Ребят, это не работает. Ну, работает, но не так хорошо, как вариант, который я вам озвучил. Понимаете? Просто, да, научитесь хорошо танцевать. Может, вы уже хорошо танцуете. Но даже на самом деле это, конечно, огромный плюс, когда мужчина может классно танцевать. Ну или хотя бы средне, нормально. Но самое главное, раскрепоститься, кайфовать от того, что вы на танцполе. Но опять же, да, конечно, если вы круто умеете танцевать, вы веселитесь, вы расслаблены, вы улыбаетесь, вы смеетесь, вы получаете кайф в этом заведении. В частности, на танцполе. Да? Все на вас будут смотреть. Все на вас будут смотреть и улыбаться. Ребят, вы свое настроение, свое внутреннее состояние вы будете передавать абсолютно всем. В том числе, конечно же, и девушкам. И вы увидите, как на вас смотрят, как вам улыбаются, глазки строят. Кто-то подходит что-то сказать. Кто-то не подходит, но очень смотрит на вас. И даже если вы подойдете, вероятность успеха, но она ближе к 100%. Это нужно понимать и держать всегда в голове. Этот способ, ребят, работает безотказно, если сделать все как нужно. Ты просто отрываешься, просто получаешь кайф. Ну, желательно, да, хорошо танцевать. Конечно же, ты должен быть опрятным, хорошо одетым, там классическая одежда, рубашечка, ну, быть красивым, я так скажу, да, причесочка. Хорошо, чтобы от вас пахло, да, я так скажу, вот, и все. В остальном просто отрывайся, получай кайф. Не знакомься, а отжигай. И тогда будут знакомиться с тобой. Ребят, для девушки очень важно почувствовать вот то, что она как бы хочет. Мало мужчин, которые могут заставить
девушку почувствовать. Ну, дать те ощущения, которые она на самом деле хочет. И вот парни, которые отжигают, которые заставляют ее улыбаться, которые не стесняются, ну, ее это цепляет. И красивых девушек цепляет. У красивых это вообще проблема на самом деле. Найти мужчину, да, который будет выше ее психологически. А когда ты на танцполе отжигаешь, когда ты веселишься, и при этом не знакомишься, даже если она глазки тебе строит, то она уже смотрит на тебя с позиции снизу. Если ты подойдешь, если у тебя есть хотя бы базовые навыки общения, это будет успех. И это правда. Поэтому, ребят, еще раз скажу. Девушке нужны эмоции. И когда ты сидишь, где-то стоишь в зале такой, на танцполе где-то в уголку, угрюмый такой, скучный. Ну, кому ты нужен? Там даже внешность не сработает, ребят. Поведение. Вот что решает. Твое поведение. Это сработает на 100%. Вот и все. Когда ты выделяешься из толпы, когда ты начинаешь такой, поймал кураж, ты танцуешь, опять же скажу, если ты круто танцуешь, это только большой плюс для вас. То есть ты уже как бы лидер в этом месте. Ты не стесняешься, ты смеешься, ты отжигаешь. Это уже признаки лидера, даже если ты не говоришь ни слова. Ты не стесняйся, ты не боишься, а что о тебе подумают. Это уже молча ты всем показываешь, что ты имеешь качество лидера. Это у девушки, щелчок происходит на уровне подсознания. Она ничего с этим не может поделать. Она смотрит на тебя вот так вот. Все. Все, она ничего. Она хочет тебя. Красивая девушка. Возможно, она сама подойдет. Но подходить будет по-любому. Улыбаться. Класс, настроение. Ты раскрепощенный. Ты веселишься, отрываешься. И даже если ты подойдешь к кому-то, вероятность, ребята, она такая высокая. Вы даже не представляете. И успех будет в этот вечер обязательно. Обязательно. То есть познакомишься ты с морем девушек, которые будут очень тебя хотеть. И это правда. Это работает. И нужно просто это понимать. Когда ты понимаешь, как дергать за веревочки чувств девушки, это не составляет труда. Это не составляет труда. Плюс, ребят, конечно же, если у вас спортивное телосложение, это, конечно же, это еще один плюсик. Но это, в принципе, не обязательно, ребят. Главное твое состояние. Все-таки это важнее. Но внешность, хороший внешний вид, хорошая одежда, это добавит плюсов 100%. Поэтому, ребят, акцент на внутреннее состояние и на то, чтобы просто отдохнуть и хорошо провести время. Ты не пришел знакомиться. Ты пришел танцевать и получать удовольствие. Если ты сделаешь так, как я тебе говорю, еще раз скажу, успех гарантирован. И ты будешь удивлен, насколько это легко, если делать все правильно. Поэтому, ребят, надеюсь, это видео было очень полезным. Если у вас есть какие-либо проблемы с девушкой, и вы хотите это исправить, вы можете обратиться ко мне, написав мне по ссылке, которая в описании. Поэтому, ребят, поставьте лайк, подпишитесь на канал, оставьте комментарий, напишите свою историю, что-нибудь напишите. И, ребят, всем удачи и всем пока.